И пусть каждый житель гордится своим городом, имя которому Таганрог. С днем рождения, любимый город! А это красавец Таганрог. Здесь куда ни плюнь, везде попадешь в какой-нибудь музей или памятник Чехова. Поэтому плеваться можно только на выезде в сторону Ростова-на-Дону. Таганрогский трамвай настолько хорош, что даже решили оставить небольшие стыки, чтобы жители помнили о стуке колес. Таганрог настолько красив, что асфальт им даже не нужен. У них есть брусчатка. Это Таганрогский залив. А это красавец Таганрог. Сами жители Таганрога предлагают посетить Багудоню, чтобы немножко отдохнуть от той красоты, которая в самом Таганроге. А это красавец Таганрог. Когда и так очень красиво, чтобы было еще красивее, надо покрасить столб. Каждый столб. Yeah.